после таких слов, конечно, мне хочется ответить словами огромной благодарности тем людям, с которыми мне посчастливилось в жизни встретиться, работать, с кем я провожу долгие-долгие дни. Потому что, конечно, вот эта жизнь творческая, она уже довольно длинная. И вот Коля сказал по поводу счастья. Счастье не бывает долгим, оно короткое, оно мгновение. И вот я думаю, что сегодняшний концерт, он для меня счастье, потому что я увидела своих дорогих ребят, певцов, увидела старых учеников, которые никогда для меня не старые, всегда мои, всегда вместе, всегда рядом. Мы перезваниваемся, мы разговариваем, я знаю все о них, о многих из них. Конечно, те 60, которые поступили из нашей школы и пошли путем музыки, конечно, не все рядом, не все. Кто-то уехал за границу, кто-то далеко на восток, кто-то, ну, в общем, разбежались, разлетелись по всем частям света. Даже в Австралии у нас есть одна наша. Вот. И мне хочется поблагодарить дорогих моих родителей, которые вот так устроили мою жизнь, что в тяжелые, трудные времена папа был репрессирован, и родилась я на крайнем севере в Воркуте. Вот, но настолько они любили нас и понимали, что надо учиться, надо жить, дальше продолжать. После реабилитации удалось ему москвичу вернуться в Москву. Я поступила в Гнесинскую музыкальную школу, не просто в обычную районную, а в Гнесинскую, потому что там на севере были удивительные учителя, удивительные люди. Вы сами знаете те времена, многие из вас, дети, конечно, нет, но взрослые, да. Вот, и потом было училище, Московская консерватория. И я безмерно признательна своим педагогам, любимой Клавдии Романовне Рюминой, которая меня научила дирижировать, которая научила меня любить музыку. Я по секрету скажу, ну, слушайте, ученики, я в музыкальной школе на хор не ходила, я только играла на фортепиано. Ну, это ужас, конечно, потому что сейчас мы за это ругаем страшно. Ну, вот так получилось. А в училище стала дирижером Скордякова. И очень благодарна тем людям, которые были рядом со мной в школе. И в первую очередь, конечно, моим коллегам. Это Николай Ильич, это Татьяна Владимировна, это Светочка Кузнецова, не могу я Светлана Александровна называть. Светик, ты тут? Да. Катя Толстогузова. Еще должен был прийти Ванечка Деревнин, который вот учил Ксюшу нашу в училище, заболел. Ну, то есть у всех своя жизнь, свои какие-то причины. Дорогие мои, и еще я хочу очень поблагодарить свою семью. Я уже сказала о родителях, которые у меня, ну, своих детей, своего брата, который сегодня здесь с женой присутствует, своих детей, мою Машеньку, которую уже все знают, его сына Митю, его супругу Дуню и мою внучку Тасю, потому что именно своей поддержкой, своей любовью, своей заботой они мне дают силы еще работать, хотя уже вроде как и пора бы остепениться и успокоиться. Вот, так что, дорогие мои, я очень рада, что вы все здесь. Я всех люблю, всем желаю долгих-долгих лет, всего самого доброго, чтобы вот почаще улыбались, почаще радовались, чтобы дети наши не огорчали нас, а только приносили любовь и внимание, и понимание. Знаете, у нас было задумано, что мы сейчас поем «Новое лето для всех». Мне почему-то хочется спеть вот тот самый романс, с которого началась моя творческая жизнь в школе музыкальной. Я попрошу тех, кто остался, мы все же убежали, выйдите, пожалуйста, сюда. Николай Ильич, вы там? Все убежали. Мальчики, стойте. Мальчики, кто знает, что помнит. Таня, поем? Ксюша, да? Поем, давайте.